Европейская газовая стратегия – понятие неопределенное, с неопределенными граничными условиями, но тем не менее у нас есть стратегия развития газовой отрасли до 30 года, принятая на государственном уровне, которая предусматривает в России к 30 году добычу 1 триллиона кубометров газа в год. Значит, при этом мы понимаем, что будет расти внутреннее потребление, восточный вектор газовый нарастит определенные объемы. И наш давний партнер, каким является вчера, сегодня и завтра Европа, Евросоюз сегодня, можно для краткости говорить, будет и к 30 году существенный объем российского газа потреблять. Мы считаем, что импорт в Европу вырастет к этому времени миллиардов на 120-150 в год, с учетом, несмотря на развитие альтернативной энергетики и некий ренессанс угольный, который сегодня происходит, значит, но в целом рост экономики и европейской, и сокращение собственной добычи дает основания российским экспертам полагать о росте импорта в Европе. Это конкурентный рынок, жесткий рынок, но Россия, Газпром как экспортер в соответствии с российским законодательством, единственный экспортер российского газа, это Газпром или его стопроцентные дочки, займет там серьезные позиции. Или, по крайней мере, не утратить те, которые на сегодня завоеваны. Это порядка 35% импорта европейского газового. Значит, при этом мы понимаем, что нужно совершенствовать пути доставки газа. В этом году мы пустили вторую нитку Нордстрима. 55 миллиардов кубов газа ежегодно в Германию, в Грейсвальд. Мы приняли окончательное инвестиционное решение по строительству Южного потока. И 7 декабря, это, кто еще не знает эту дату, пометьте себе, будет сварка первого стыка газопровода Южный поток. В конце 2015 года он будет пущен в эксплуатацию. В полной своей мощности это еще один транспортный коридор, 63 миллиарда кубометров газа в год в Европу по Южному потоку газа пойдет. Кроме этого, мы увеличиваем составляющую по сжиженному газу. Сегодня в России у нас сжиженный газ — это один терминал на Сахалине, порядка 9,5-10 миллионов тонн в год. Кроме этого, мы запустили проект Ямал-СПГ от 15 до 50 миллионов тонн сжиженного газа. Ну и в проекте Штокман, который отложен на несколько лет пуск его, но тем не менее он неизбежно будет построен, этот проект. Там с каждой ниткой, с каждой очередью, а их 3, по 7,5 миллионов тонн НЛГ, то есть суммарно тоже 22,5 миллиона тонн. Это вот проекты по сжиженному газу. Итак, мы будем поставлять в Европу трубопроводный газ и сжиженный газ. Вот, пожалуй, к чему мы готовимся. Значит, при этом, соблюдая европейское законодательство, мы, естественно, хотели бы доходить и до конечных потребителей российского газа и вырабатывать электроэнергию в Европе, как это делают немецкие, европейские концерны в России. Европейский Союз хочет иметь возможность получать газ из других источников, поэтому российский газ будет и дальше играть важную роль в Европе. Раша много лет отличается надежными поставками газа, это общепризнано, соответственно, российский газ, он продолжит оставаться важным элементом корзины энергоресурсов в Европе. Все в мире сегодня пока меряется ценой на нефть, на баррель нефти. Это каждая домохозяйка знает в России, наверное, и в Брюсселе это знает. И даже доллар, курс его по отношению к остальным валютам зависит от цен на нефть. Поэтому никаких оснований сегодня разрывать эту цену. Дайте другой эталон. К чему привязать цену на газ? Привязать ее к цене унции тройской золота или к бриллиантам, которые тоже волатильны, которые тоже конъюнктурно меняются. Значит, базовые все топливно-энергетические балансы, мировые, европейские, Еврокомиссия считает в тоннах условного топлива, то есть в нефти. Поэтому логичная абсолютно привязка. И, на мой взгляд, сегодня каких-либо серьезных таких
экономических, методологических оснований разрывать эту связь нету. В формуле газового контракта у вас есть базовая цена и индексация, правильно? То есть есть базовая цена и индексация проводится. Соответственно, видно во всем мире, что у нас есть три совершенно разных рынка. Северная Америка, сейчас где-то $3 за миллион МБЦУ, есть европейский рынок и рынок Азии, Тихоокеанского рынка, там $16-17 за миллион МБТУ. Соответственно, смотрите, какой большой разброс между этими рынками. И если взять корреляцию между европейской ценой $9 за миллион БТУ, это где-то $60 в нефтяном эквиваленте, соответственно, что мы видим? Это все равно не на уровне цены, понимаете? Базовая цена – это ключевой элемент. Даже если мы считаем, что длительное время индексацию можно будет проводить по ценам на нефть и нефтепродукты, базовая цена все равно ключевой элемент при заключении договоров. Помните об этом элементе. Не надо думать только об этой привязке цен на газ к ценам на нефть. Помните, базовая цена в формуле контракта всегда главный элемент. Одно из преимуществ, которые имеют возобновляемые источники энергии, это то, что зависимость от импорта, неважно из каких стран, можно сократить, потому что возобновляемые источники энергии означают, что эту энергию можно получать в Европе и так, чтобы можно было сократить импорт нефти и газа. Но это не напрямую направлено против России. Просто европейцам как-то неуютно жить в смысле, что им придется постоянно импортировать энергоресурсы. Именно об этом идет речь. Мы говорим не о зависимости, а о взаимозависимости. Это же глобализация. Именно об этом и ВТО говорит. Экспорт и импорт сближает страны мира. И разницы в этом нету. Это касается точно так же и энергоресурсов. Кроме того, мы видим, что сейчас этот акцент на энергонезависимость, как кто-то назвал это, этот акцент снижается. Сейчас люди уже начинают признавать, что это не такой уж и обязательно минус импортировать и экспортировать. Опять-таки, все это не направлено против России. Это просто касается импорта, и просто хочется сократить зависимость от импорта. В чем смысл вообще альтернативной энергетики на восполняемых энергоресурсов? Это всегдашнее опасение о том, что ископаемые источники кончатся. И оно обосновано, да? Но если говорить о газе, его сегодня доказанные запасы в мире говорят о том, что 75-100 лет его достаточно. Открытие технологии получения сланцевого газа, которого на порядок больше в мире, и он более равномерно распределен в мире, значит, его на порядок больше, чем конвенциального газа, говорит о том, что опасаться истощения запасов газа в ближайшие 150 лет, как бы безграмотно, как минимум, да? То есть это опасение отпадает. Если говорить о декарбонизации экономики, значит, то газ как раз это самая хорошая замена традиционной угольной энергетики, потому что меньше намного выбросов СО2 и NOx, и намного технологичнее, экологичнее, и по ряду других параметров, в том числе по теплотворной способности. Значит, что касается роли и места альтернативной энергетики, нормально то, что ей занимаются все. Надо только понимать границы. Даже я хотел бы не согласиться с Беатой о том, что альтернативная энергетика позволяет избавиться от импорта. Это не так. Европа не может себя обеспечить на своей территории альтернативной энергетики, если мы говорим о нынешнем уровне технологическом. Значит, что такое альтернативное сегодня? Это ветер и солнце.
Солнце понятно сколько, ветра тоже понятно сколько. И они не перекрывают там и 20, уж никак 30% необходимой потребности. То есть придется импортировать, в том числе электроэнергию, получаемую на станциях фотовольтаики, где-нибудь вот проект Сахара, например, в тех странах, где больше солнца намного. Или же для биотоплива, значит, тут не надо забывать, нужно эту биомассу выращивать где-то, и в Европе ее нету. Это нужно опять ее выращивать в России где-нибудь, использовать древесину или на других плодородных площадях. Значит, ну и в целом, если говорить о прогнозах серьезных экспертов по топливно-энергетическому балансу, скажем, в 30 году, значит, можно экстраполировать и до 40-го, до 50-го года. Роль и место альтернативной энергетики в мировой энергетике – это 20%. Значит, даже дают 10-12%, я Европу отдельно выделяю, там могут добиться они и 20%. Значит, но остальные это 80%. Это угольная энергетика, это нефтегазовая энергетика и атомная энергетика. И никогда от нее не отказаться. Это было бы абсурдно, потому что сегодня альтернативная энергетика в разы дороже, чем традиционная энергетика. И Германия, и Европа потратила сотни миллиардов марок в свое время Германия, сегодня евро тратится на дотации альтернативной энергетики. Поэтому когда речь идет о деньгах, и когда их, так сказать, не очень много, да, о многих вещах, многие вещи берут в кавычки. Что такое сегодня ренессанс угольной энергетики в Европе? Который по общему признанию самая грязная энергетика угольная, самая нетехнологичная, но цена определилась сегодня прирост мощностей генерации электрической в Европе угольной. Ну, потому что денег нету в Европе, кризис евро, значит, кризис экономический, финансовый, долговой, значит, и жизнь заставила уголь использовать. Что тогда говорить про газ, который чрезвычайно технологичен, значит, доступен по цене, бесперебойно поставляется в Европу из России, Алжира, Норвегии, Катара, стран залива, там, ну и масса источников. И я допускаю, через 10-15 лет достаточно масштабная добыча сланцевого газа будет в самой Европе. Но кто будет отказываться от газа? Значит, когда я говорю о источниках, ведь Набуко в первоначальном варианте декларировался с мощностью 30 миллиардов кубов газа в год. В Шах-Денизе нет таких запасов. Рассматривались запасы Туркменистана, которые пойдут в Европу по Набуко. Но для этого, во-первых, значит, нужно получить Туркменистан у Китая, который сегодня забирает весь туркменский газ, обустраивает и Алантань, южное месторождение, значит, построил газопровод в 40 миллиардов кубов газа в год в Китай и хочет довести его мощность до 60 миллиардов кубов в год. Я думаю, Туркменистан в значительной степени для Европы потерян. Потом, во-вторых, нужно транскаспийский газопровод построить, который нельзя построить при этом в статусе Каспийского моря, при его неопределенном международном статусе. Поэтому говорить о стабильных, гарантированных источниках газа для Набуко не приходит. А то, что «Газпром» покупает газ у Туркменистана, у Азербайджана, и переговоры идут с Казахстаном, с Узбекистаном, это нормальная бизнес-практика. Что тут удивительно, я тоже не пойму, а какие еще нужны комментарии. Любой бизнес – это покупаем и продаем. То, что выгодно купить, покупаем, то, что выгодно продать, продаем.